Оленка Волохатая. Страшный сон садоводов Украины. Как не опрыскивай, что не делай, она все равно летит и съедает цветы. Жрет и дохнет. Но прежде чем сдохнуть, она успевает все сожрать. И никаких вариантов, кроме как вручную их отбирать и давить. Вот так вот. Брать и давить. Брать и давить. Вот так вот. Брать и давить. Брать и давить. Вот. Тогда еще что-то есть. Но это же невозможно все деревья оббежать, собрать эту гадость. Эту гадость собрать и всю задавить. Это же невозможно. Я ж только собрал, только собрал. Она тут снова, новая волна этих неотравленных прилетает и жрет. И жрет. И жрет. Проглотистая. Обожрала уже все. Жрет сливу, жрет персик, жрет черешню, жрет грушу, начнет цвести яблоня, сожрет яблоню. Груша не успела даже зацвести, а ее уже все сожрали. А ее уже тут все бутоны покоцанные. Вот она. Все уже покоцано. Что будет? Какая будет груша? Вот они. Эти жужжат. Это ж кошмар. О, все уже съели. Еще толком не цвела. Уже все съели. Уже все. Вот они. Вот они рады. Ну, кто-нибудь что-то придумает, как с ней бороться, с этой напастью. Появилась она лет 5 как на Украине. Говорят, завезли с зерном. С каким зерном? Откуда завезли? Что за провокация против нашего сельского хозяйства? Не знаю. Но то, что это преднамеренная акция, чтобы у нас ничего не росло, не цвело, и мы покупали иностранное, это точно. Это все политика. Вот она, главный террорист. Главный террорист — это Оленка Волохатая. Придумали же ей название. Главное, что ничем эту тварь не... Они летают и все. Летают. Вот они. Поналетели. Вот они. Вот так вот так. Стряхнул. Прилетят новые. Прилетят новые. Вот так каждый год. Вот так мы и боремся. Каждый год. Каждый год мы боремся с этой заразой, которая съедает у нас практически 70% урожая. А то и больше. Это после опрыскивания калиопса. Калиопса, который гарантирует
то есть калиопс, калипсо, которая гарантирует защиту от этой твари и колорадского жука. От колорадского жука вообще никакой защиты. Так что дорогущий препарат, а толку от него нет. А, подыхает. Да, вот она, полусонная. Она сдохнет. Но прежде чем сдохнуть, она сожрет весь цветок.